И всем привет, дорогие друзья, подписчики и зрители канала. Продолжаем мы с вами проходить The Final Station. Продолжаем ровно на том самом месте, на котором мы остановились в последний раз. Ну, потому что я вам говорил, что сразу, в общем, буду записывать. Буквально вот как только, так сразу. Опа, а как, что нам здесь делать? А, вот так, да? Блин, вообще жопа какая-то. Да ё-моё, это сложно, подождите. Опа. Блин, ладно. Понял, хорошо. Сложно. В общем, вот, продолжаем. Мы получили вот этот вот блок для... Так, тихо, подождите, мне написал. Блин, что-то постоянно происходит, движуха какая-то. Грэхэм Лоу. И как это было? Ты о чем? Ты прошел мимо границы и все еще не отвечаешь. Значит, ты определенно прошел через что-то. Я не знаю, что это было. Том рассказывал странные вещи про свой первый раз, но после второго раза он не вернулся. Я в порядке, до метрополя уже недалеко. Удачи, брат. Эхом, все, сиди. Так, давайте, поехали, в общем, искоренять эту фигню. Так, где-то еще сейчас назревает вот здесь, да? Все, хорошо. Так, что у тебя по этим, по напу? В общем, мы повезли запчасти для стражи. Все там уже окончательно. Совет там, как обычно, что-то там договориться между собой не может. У них какие-то терки, какие-то вот эти движухи непонятные. Ну, в общем, сейчас все мы из этой серии узнаем. Вот, не хочу просто затягивать, делать какие-то долгие серии часовые по этой игре. Я считаю, что это несмотрибельно для подобного формата каких-то игр. Просто, ну, это субъективное мое мнение. Так, все, подождите, останавливаемся. Хорошо. Хорошо. Приехали мы куда-то, в какой-то перевалочный пункт. Вот сейчас, кстати, реально, по-моему, все по-честному. Сколько я патронов купил, столько и купил. На дробоган. На пистолет у меня 12 в запасе должно быть. Ну да, получается, вот заряженные 8 и 12 в запасе. Так, мы куда-то приехали. Карандаш, аптечка, деньги. Еды нету, да? Ушел за дровами. Нифига себе, точка здесь, конечно, интересная. Птички полетели. Птички меня постоянно во всех играх преследуют, на самом-то деле. Таблетки. Угу. Аманда, если опять придет этот парень ЖД-станции, не давай ему больше дров. У нас самих почти не осталось. Какие жадные. Тут, блин, апокалипсис, а они дровами делиться не хотят. Люди должны быть заодно. Угу. Опять этот маленький. Мыло, тряпки, банки. О, вот это фигово, кстати. Все, уходим отсюда. Сейчас он взорвется там. Ну, это все. Вот это вот вообще легко расположен был. Как создать какую-то трубу? Не знаю, что такое tie-in pipe. Какой-то хлуповник. Собачкина будка. А собачки нету. Где собачка? Ау, блин! Вонючка! Все, патриков вообще нема. Очень мало. Этот идиот думает, что сможет врезаться в мои отопительные трубы. Удачи ему. Очки, бутылка пива. Еды, пожалуйста! Офигеть. Ты кто? Да кто был вообще? Что-то он какой-то большой был. Как защитить свои трубы? Деньги, туалетная бумага. Кстати, можно унитаз с собой взять, швырнуть в кого-нибудь. Так, вот это с собой берем. Пригодится. С унитазом поперся. Ну, как обычно, ну что это в этом... Это классика. Что-то как-то они какие-то огромные. Реально они какие-то здоровенные, эти чувачки. Ушел на бой, буду поздно. Ключ у меня, купи пиво на вечер. Туда куда-то ушел, да? Ясненько. Я пока, кстати, что-то не заметил, что у него пистолета огневая мощь повысилась. То, что мне там чувак прокачал. Честно говоря, пока не вижу разницы. Так, нет, этого мы... И вот этого мы с руки вырубаем, и все нормально. Так. Похоже, что-то есть в Мидгаре. Если ничего там не найду, проверю, что там за старик в Ристоле. Пока никаких новостей.
Вот это фигово. Все, сейчас он взорвется. Жесть. Ой, женщина какая-то. Замри! Даешь мне слово? Хорошо. Все, забрали мы. А еды, пожалуйста, дайте мне еды! В общем, я завесила камеру. Так, а зачем вообще камера в твоей спальне? Кто владеет этим местом? Какой-то извращенец? Я не знаю, зато цена на квартиру неплохая. Еда, ура! Но это мало. У меня сейчас 2 голодных рта там в поезде сидит. Это очень мало. Чувака, одежда. На 1-м этаже камера перестала работать. Но там все равно жила не красавица. Сколько ты материала уже отснял? Часов 300. Но из них нужно выбирать самое интересное. Неплохо. Соберу все, что завтра... Собери все, я завтра заберу. Извращенцы, короче. Женщин снимали, значит. Уроды. А если вот этого попробовать вот так вот? Ага, во как. То есть с удара его не вырубишь. Надо пробовать. А если 2 такими ударами силовыми его? С 2 умирает. Да, какие-то здоровые появились зомбари, вообще гигантские просто. Блин, с 1-го удара. Прикольно. Жалко, мелодия коротковатая такая, знаете, подлиннее была, было прикольно. Ответ на мои исследования был так прост, что я до сих пор не верю, что нашел его. Они пересекают струны, гениально. Как они не могут оказаться тут, преодолев такое гигантское расстояние? Перебои со связью — дополнительное доказательство. Еда еще, ура! Это доказывает еще одну вещь, так как невозможно, находясь в одной точке вселенной, пересечь струны в 2 разных местах. Следовательно, они появятся в том же месте, где и в прошлый раз, район ущелья на западе. Во как это оказывается. Какой-то здесь, короче, чувак, который занимался сам для себя этими исследованиями. Сигареты, шприц нашел. Ну, то, что мне не нужно особо. О, боже. С собой, что ли, покончил? Ужас. Осуждаю все это вообще, осуждаю такие вещи. Да ё-моё, ничего себе, какой-то живучий, да, был? Нормально. Автобус какой-то. Патрон для ружья, патрон для пистолета. Пистолет перезаряжаем. Ружье у нас заряжено. Что-то патронов много мне насыпали. По-моему, сейчас какое-то мясо будет, да? Давайте поближе сюда. Все. Получили? Что хотели? Еще телеком можно, кстати, швырануться. В кого-нибудь. О, боже. Больно, больно, больно было. Очень больно. Вау! Еще еды нашел. Металлолом, порох. О, нифига здесь засыпало. Так. Блин, да слушайте, патронов мне щедро сыпят здесь вообще. Очень щедро. Вход запрещен. Трубы, кстати. Куда мы идем вообще? Деньги. Тряпки, таблетки. Если ты, мразь, не ляжешь в 3-м раунде, я тебя лично скину в красную яму. Это твой последний шанс. Угу. Так, там нету больше. Во как здесь. Ни хрена себе. Так, подождите. Ой, вот это он меня околбасил. Фух. Блин, быстрее, быстрее, быстрее. Фух. Ладно, нормально, сработано. Чистенько. Фух. Так, аккуратненько, аккуратненько. Вот она яма. Прикиньте, здесь какие-то бои незаконно устраивали, и потом людей, которые под их дудку не играют, они скидывали в ямы. Жесть, просто жесть. Здесь какой-то бойцовский клуб. Жуть полная. Нифига здесь бабла.
Этот идиот не захотел ложиться в третьем раунде. В расход его. Шмотки, как обычно, по ящикам. Если что-то ценное будет в карманах, ключи, деньги оставь, потом посмотрю. Деньги, смотрите. Козлы, да? Смотрите, что они здесь с людьми делали, уроды. Бои какие-то незаконные устраивали. Жесть. Ну, там, кстати, какая-то могилка, кто-то похоронен. Ну, на заднем плане. Стул я взял на всякий пожарный, потому что хрен его знает, что здесь ждать. Самое главное, вот этого ранить, чубрика, и спуститься. Ой, хорошо. Бахнул. Давай. Все. Ничего, патроны есть еще, нормально. Я немного израсходовал, мог бы больше израсходовать патронов. Но, тем не менее, нормально израсходовал. Не так уж и много, как ожидалось. Угу, сюда идем. О, словил коробочку. Высшая палата метрополя Итану Форесту, начальнику станции Долина Модлайн. Подтверждение кода для блокаторов 2367. Ну, нельзя облутать. Зато у нас 4 еды, 4 аптечки еще. Ну, не то, что мы нашли, а были у нас. Вообще здраво. Хорошо. А, 2367. Хорошо. Отправляемся дальше. Здесь, по-моему, можно вообще, в принципе, каждый забег проходить так, чтобы у тебя хп не отнялись. Мне кажется, так. Здесь пока это. Так, что ты по еде? Ты пока не сильно хочешь. Ты тоже не сильно хочешь. Не особо голодный, ну и хорошо. Эх ты, блин. Зато я нормально еды здесь насыпали разработчики. Вот это нормально они сделали. Вот это молодцы, конечно, что нету какого-то дрочича с ними. Блин, не видно ничего. Запарили там базарить. И не о монстрах. Я бывает так про себя читаю, вслух я просто это не успеваю читать, чтобы что-то комментировать, что-то читать вообще не успеваю. Про себя, ну, читаю. Ну, не все, правда, успеваю. На самом деле у нас будет шанс. Поиск предусмотренный на подобные ситуации. Какие-то ситуации, там уже что-то они там рассуждают про какие-то ситуации. Что, мне там никто не написал? Нет. О, мы уже рядом с каким-то городом, смотри, там что-то на заднем плане появилось. Какое-то местечко интересное. Какая-то как добывающая шахта или что-то вроде того. Ой, они уже жрать хотят. Быстро сначала даму кормим, потом мужика. Ну, потерпит, она больше хочет есть, так что ничего страшного. Несу еду, несу. Не урчите. Все, хорошо. Интересно, а в этой игре несколько будет концовок или нет? Тут интересно мне просто. Налетаем. Угу. Я ушел к сторожу вернуть свои книги, Мартис. Так, тут они тоже тут отапливались. У этих хотя бы буржуйка какая-то есть здесь. Уже неплохо. Заперто. Чувак и зомбарь здесь. Ясно. Что-то здесь вообще нездоровое произошло.
спецодежда, патроны для пистолета, сигареты. Сигарет. Пришли Рональда, пусть посмотрит, что с приемником. Странные помехи на всех частотах. Опа, бочка подрывная, да? Как хорошо зашла! О, вообще нормально. Вот это вот бахнул я. Здраво. Угу. Ой, это вот, конечно, да. Ой, что-то здесь их очень много. Ага, еще какую-то подрывную бочку нашел. Так. И сам себя подорвал, конечно, ну, как бы как без этого. Мартин, я понимаю, что высокооплачиваемая работа для переселенцев — это роскошь. Работать на сына одного из членов совета. Ты же не был дома уже 10 месяцев. Может, все-таки послушаешь меня, и мы попробуем найти другие варианты? Эмма. Это жена, наверное, или девушка написала персонажу какому-то. Сюда, кстати, я не заходил. Можно сюда зайти? А, заперто тоже. О, как бы все хитро. Вот мы на вот этой платформе, кстати, сейчас и находимся, которую мы видели на заднем плане. Интересно. Вот какой-то чувак, кстати, смотрите. Ну, вообще-то мне и тут неплохо. У меня есть целый ящик тушенки, например. У тебя на поезде, спорим, такого нет? Хорошо, ну ты пообещал. Банки, еда. Ладно. Угу. Можно их здесь обмануть, кстати, обойти. Удобно сделали разработчики. Продумали здесь. Можно чем-нибудь от вас швырнуть? Раненый, блин. Спасаем обязательно. Нет, я смогу идти. Спасибо. Спасаем. Никого не оставим здесь в беде. Всех спасем. Пофиг на этих чуваков, не хочу на них патроны тратить, если честно. Заперто опять. Вот это фигово. Угу. Все. Блин, это херня полная, если честно. Блин! Вот патронов не хватило, просто патронов не хватило. И помер, блин. Просто не хватило патриков. Блин, эти сволочи на самом деле меня... Блин, да что ты будешь делать? Как с вами здесь совладать? Блин, все, меня сожрал опять. Блин, патронов страшно не хватает. Просто страшно вообще не хватает патронов. Вроде еда и аптечки есть, теперь под патриков ни хера нету вообще, просто пипец. Это слишком живучие, мне кажется, тоже они как-то отбалансированы. Вот эти противники странновато, типа. Пипец, просто капздец. Да куда здесь этих огненных напихали? Зачем их здесь столько? Для чего? Доктор Питер Торнтон какой-то. Ключ я у него нашел какой-то. Это не моя вина, что старик оставил тебе этот разваленный завод. Адама посадили в Ристоль. Хватит жаловаться. Я просил не упоминать его имени, и старик тут тоже ни при чем. Просто начни с малого, найми специалистов, а не этот сброд. Возьми небольшой кредит, отремонтируй хотя бы главный цех. Звучит здорово, но у кого ты предлагаешь взять кредит? Не горячись, но Адам. Оффлайн. Оффлайн, все, оффлайн. Что за ключ, интересно, кстати? А можно мне здесь это, типа... Блин, а чем я буду воевать-то?
Угу. Забили его. Деньги, тряпки. Высшая палата метрополя. Мартис Ри, начальнику станции нефтяная платформа Б-85. Это нефтяная платформа. Подтверждение кода деблокатора 9369. Ой, Ой, посыпали патронов. Хоть спасибо разработчикам. Вот этого забили. Того сейчас тоже силовым ударом и забьем. Угу. Вот жалко, что на дробовик Патриков-то вообще. Вообще. Ни хрена толком нету. Ай-яй-яй-яй! Отступаем, отступаем, отступаем. Ну его нафиг. Все, забил. Эти там два дурачка там пускай чилят. Ключ от вокзала. Погодите, ключ от вокзала. Ну-ка, подождите, я кое-что хочу проверить. Я хочу кое-что проверить. У меня же два ключа есть. Да? Я правильно понимаю? Вот здесь справа откроется дверь. Нет, все ясно. Ну, я там уже был, конечно, просто проверить. Ладно, это чисто так, типа, лирическое отступление, что называется. Да, нормально, конечно. Угу. Спускаемся аккуратненько. Я не знаю, можно здесь упасть или нет, и от этого хапари свои просрать. Ну, вроде нормально все. Так, 93,69. Угу. Все. Еда есть, медицина есть, все есть. Вообще нормально. Нормально, нормально. Патрики тоже на пистолет есть. Еще 6 в запасе, и обойма заряжена. Нормальная движуха. Живем, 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 живем. Так, что ты у нас? Ты у нас голодный, да? Сейчас мы ему еды подадим. А тот, интересно, голодный, раненый или нет? Кстати, надо посмотреть, сколько у него хп. А, еще нормально у него хп. Давай, давай, давай. Все, хорошо. Так, давайте аптечку возьмем на всякий пожар. Я думаю, одну аптечку мы точно сейчас на него истратим за вот эту поездку. Мартин Циммер. Электрик. Это 20 баксов всего, это 250 баксов. 6 патронов. Ну, в общем, все по классике. Единственное, что-то это... оружие, ну, я имею в виду, что мы нашли дроп, да, вот у нас есть. Пистолет. Я думал, здесь винтовочка какая-нибудь, типа эмочки, там что-нибудь такое. Ни хрена нету просто, вообще ни хрена. Так, давайте еще раз эту штуку скинем. Ага. И лечим сейчас этого чувака. Обязательно, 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 обязательно. Все, хорошо. Подлечили немножко. Давайте сбрасываем всю эту фигню. Ну, голодных вроде больше нету. Эти нормально поели. Так, подождите. Мне что-то пришло на этот. Рейвспол. Похоже, это конец. Что? Случилось? Закончилось топливо. Я не смогу забрать тебя. Я знаю. Просто хотел извиниться. Когда ты только поступил к нам на службу, я был слишком строг к тебе. Постарайся добраться до ближайшего города пешком, а не снаружи поезда. Мне не выбраться. Прощай. Стой! Черт возьми. Так, все здесь стабилизировали мы все с этим. Так. Все, обратно бежим. Бегом, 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 бегом. Жесть, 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 жесть. Так, друзья, мне необходимо сейчас будет сделать небольшой перерыв. Мне нужно срочно отойти по делам. Собака гавкает какая-то. В общем, скоро выйду на это, вернусь. Итак, друзья, я вновь вернулся. Все, я здесь. Все, давайте. Ого, ё-моё, патроны для ружья. Ружье заряжено. Зайти к Дэвиду во второй цех, это срочно.
Ладно, сейчас зайдем к Дэвиду во второй цех. Собака какая-то где-то гавкает, слышу. Вот, кстати, тяжело зачищать на самом деле вот такие домики. О, фигово. Да получи ты. На тебе. Сейчас мы вот такими вот движениями замочим и этого. Давайте, заряжаем удар. Ага, получил. По ногам. Все, завалили мы его. Что здесь будет? Еда! Это того стоило. Честно, это того стоило. Попытать счастье. Так, вот цех. Вот поезд, да? Нас предупредил чувак, что это... Ах ты, ё-моё. На тебе. Заряжаем на всякий случай. Дроп наш. Ой-ой-ой. Так, подождите, здесь какая-то херня происходит. Так, что-то я как-то неправильно зашел, если честно. Надо было лучше с дробаша, наверное, бить. Я, как обычно, не подумал. Взорвался, там он лопнул. Да, здесь можно было, в принципе, что-то с этим этажом реализовать. Прикольное. Ну ладно. Угу. Стадия 2. Статус. Готово. Комментарий мастера. Корпус установлен на 3-й стадии. Проверьте тормозной экран. Вчера с ним были проблемы. Блин, вот этот малой, пускай пока там подождет. Я с дробаша по нему выстрелю. Иного пути не может быть. Ага, попал, блин. Ну вот неудобно, конечно, то, что здесь это не видно ни хрена. Да, патронов у меня опять ни хрена нету. Все хорошо. Один этот ну, патрон остался в дробаше. Тут ничего не посмотришь. Так, что у нас тут? Подрывной опять. Сейчас он бахнет. Хорошо. Стадия 4. Статус. Готово. Комментарий мастера. Дизельный двигатель установлен. Оборудование подключили. Все готово к отладке. Проблемы с тормозным краном не исчезли. Проверь крепление всей тележки. Угу. Так, давайте через верх на всякий случай лучше. Как-то побезопаснее, если так ощущаю. Все, убил. Один патрон у меня остался, друзья. Один патрон. Приехали мы, короче, с вами. Ключ. В чем причина задержки? Кузнец не оставил никаких записей. Без него мы не сможем наладить массовое производство. Какие есть варианты решения? Очевидно, мы не можем оторвать его от постройки стражи. Теперь я подготовил предложение о полной приостановке производства экспериментальных поездов. Так к этому отнесется Дэвид. И все. Больше никакой информации нету. Так, вот, конечно, это. Знаете, что я хочу сказать? Это все прикольно, конечно, но вот патроны вот не нужны на самом-то деле. Так, нету никого там на горшке. И толчок забрать нельзя, чтобы кинуть. Ё-моё. Телек можно забрать. Телеком кинем. Так. Ой, хорошо. Так. Так, здесь, короче, делаем по старой схеме. Сюда заходим. И по мордасам. Блин, без рукопашки, вот если бы я не нашел случайно эту кнопку, я бы попотел вообще. Стадия 01. Статус готовый. Комментарий мастера. Основа готова, ожидая подтверждения. Там еще один качман этот. Давай мы его сюда подведем, опять же.
Ну вот руками самый оптимальный вариант их забивать, чтобы патроны экономить. Патронов вообще нету. Вот на ружо бы мне хотя бы 2 патрона бы еще дали, потому что ружо это тема. Ой. Блин, нифига он мне, блин, вдарил. Скотина, блин. Почему я его не ударил? Почему мне это... Я же вроде попал по нему. Что за хрень? Блин, эти малые вообще запарили, если честно. Их слишком много. Стадия 0.3. Статус готово. Комментарий мастера. Корпус готов. Перед установкой двигателя проверьте крепление вала. Так, ну здесь уже не такие опасные противники, но один патрон мне на них придется истратить. Сейчас мы его сюда вот поближе подведем. Не хочу это. Все, слит. 3 патрона у меня осталось. Очень печально. Очень печально. Очень печально. Стадия 0.4. Статус задержка. Комментарий мастера. Приступил заказ о приостановке производства. Остановить все работы второго цеха. Реактор Belus AX-02 поместить в изолированный контейнер, чтобы обезопасить персонал. Ожидать дальнейших приказов. Охренеть. На, получил по щам. Ох, вообще, сложновато, сложновато, я хочу сказать. Приходится выкручиваться чисто какими-то подручными средствами, блин. Но их и тоже мало. Так, здесь ничего нельзя посмотреть, да? Блин, надеюсь, сейчас здесь не выскочит этот малой чувачок. Высшая палата метрополя. Фрэнку Фросту, начальнику станции железнодорожный завод Е5К. Подтверждение кода для блокаторов 4355. Пошел нахрен. Взорвался. Дэвид, я понимаю, что мы до сих пор не получили ни одной отлаженной модели Белус. Повторю еще раз, я отправил одну модель на север на отладку. Как только его закончат, транспортируют обратно. Я предоставлю полный отчет. Нам незачем продолжать вкладывать деньги в разработку, которая ни к чему не ведет. Ты хоть понимаешь, какой ценой нам достались эти реакторы? Ты понимаешь, что из 1000 людей, отправившихся за ним, вернулись только 7. Теперь мы просто их выкинем? Сейчас мы пересматриваем решение об использовании всех технологий, доставленных из-за границы первого посещения. Мне очень жаль. Вот так вот. То есть, оказывается, в этих реакторах использовалась вот эта какая-то, походу, технология экспериментальная первого посещения. И я вот, кстати, подумаю, что, может быть, там такой вот звук был похожий на ту фигню, к которой мы подходили, когда вот эти щупальца были в пояс воткнуты. Вдруг, типа, это как-то связано? Ну, вы поняли, к чему я клоню, наверное. Ой, раненый еще один. Хорошо. Стой. А что это за поезд? Не может быть. Походу, это чувак, который причастен к разработке. Вот, блин, вот знаете, что печально? То, что патронов ни хрена мы с вами... Все, у нас патронов... 2 патрона у меня осталось. Жесть, да? Вообще. Да уж. Так, 43, 55. Ну ладно, друзья, на этом я тоже предлагаю завершить сегодняшнюю серию по The Final Station. Тоже не хочу просто затягивать, пускай будут 2 коротких серии, я думаю, так будет даже как-то лучше, приятнее будет все это дело смотреть. Вот. Сейчас я быстренько проверю, чтобы в начале следующей серии понять, так, этот раненый, ага, этот раненый. Угу, все понял. В общем, все, давайте, увидимся с вами в следующей серии. Игра мне нравится, вообще пока что все идет здраво и постепенно как-то все подходит не то чтобы даже к какому-то логическому завершению, но к какому-то финалу. То есть я так понимаю, мы сейчас как раз везем все оставшиеся запчасти на Страже, и там уже Страж сделает дела, там разберется с этой заразой, еще и непонятно, что это такое Страж, либо это боевая машина, либо это какой-то проект по очистке воздуха от этого газа, непонятно пока, вот это я не понял. Ну, естественно, мы с вами потом по ходу прохождения все это узнаем. Ну а вам большое спасибо за просмотр, дорогие друзья. Всем вам удачи и всем пока.